Жизнь без армии – это все равно, что любовь в резинке. Движение есть, прогресса нет. Есть такое слово «надо». А я тогда присягу принимать не буду. Эх, дружок, молод ты. Не ты выбираешь присягу, а присяга выбирает тебя. Прапорщик, запишите эти простые, но в то же время великие слова. Товарищ Дембель, а когда нам кушать дадут? Никогда, товарищ дух, это армия. Я не хочу идти, солдат. Я боюсь. Ну, надо звать дядю Витю из Ерденева. Он зоотехник, он знает, как в армию не ходить. Надо ему указательный палец отнимать. Без указательного пальца солдата не берут, потому как стрелять нечего. Предлагают циркулярку, но если на дому, то и кусачками можно. Как же я без указательного пальца, дядя Витя, жениться-то буду? Что ты с женой указательным пальцем делать будешь? Ну, я точно не знаю. Я человек еще молодой. Кто солдат? Сэмси? Так точно! Сусь! Ну, это солдат, не беда. Такая сегодня экологическая обстановка. Все ссутся. Я ссусь. Я даже Главком пыслиться бывает. Но по ситуации. Что же нам из-за этого? Последний долг Родине не отдавать. Твой позорный недуг мы в подвиг определим. Пошлем десантники. Там ты еще и сраться начнешь. Это вам не это. Армия не просто доброе слово, а очень быстрое дело. Так мы выигрывали все войны. Пока противник рисует карту наступления, мы меняем ландшафты, причем вручную. Когда приходит время атаки, противник теряется на незнакомой местности и приходит в полную небоеготовность. В этом смысл, в этом наша стратегия. Будешь ты, Федя, бомбой. Почему бомбы? Потому что вспыльчивый. Ты, Владик, будешь штык, потому что стройный. А я буду пуля, потому что в цель. В человеке все должно быть прекрасно. Погоны, кокарда. Иначе это не человек, а млекопитающее. Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть. Авиационный, без осадка. Ракетный. Лучшие дети. Американским. Тетя, а наука и жизнь есть? Наука есть, а жизни нет. У меня мужик прошлой зимой застудился на рыбалке. Теперь так, не запрок, а сувенир. Только усы стоят. Если бы не вы, солдатики, хоть плачь. Пойдем щекастиками в подсобное помещение. Я тебе про барысок насыплю. Нет, вы уж лучше дайте технику молодежи. Ты дух правильный военный. Лера, ты здесь? Я здесь, я там, я всегда.